Поповая, блядь, ворона всратая. Пиздец, ворона сломалась, несите новую. Она так каркает, как будто борщини вот сейчас, блядь. Все, улетела. А, лол, она ближе подлетела. Ой, еще ближе. И молчит. Мразотина. Блядь, топово она хуярит. Сука. Савельича, блядь, пародирует. Оп. Теперь точно съебунькалась. Послушав эту запись, я вспомнил про то, как однажды меня очень-очень сильно доканывал гребаный воробей, когда я еще жил в общаге в 11 году. Вот по весне он каждое утро прилетал и чирикал на взрыв. Я не знаю, как это передать, он просто... Я его... По-другому это не назовешь. Я вспомнил вчера про эти видосы, ну и решил запилить видео, наконец-то их выложить. Спустя уже, сколько уже, 9 лет прошло с этого времени. Не затягивайте так с видосами. Приятного просмотра.